Еще раз добрый день, всех приветствую. Это второе видео. В первом видео записала, но не рассказала подробно, как такую смесь приготовить. Почему записываю видео? Потому что вчера пересмотрела очень много материала на ютубе и нет подробного описания. Поэтому хочу подробно рассказать, как это все приготовить. Так, берете луковицу, большую луковицу, берете хрен столько же по объему, как луковица, и столько же берете чеснока. Вот, корень хрена нужно хорошо очистить. Вчера полдня ушло на то, чтобы очистить корень, потому что очень много там мусора, земли, корешков там и так далее. Вот, и, значит, хрен измельчаем, лук измельчаем, чеснок можно чуть-чуть измельчить можно. Вот, и все это закладываем в блендер. Некоторые используют мясорубку. Я использовала блендер с хорошей скоростью. И кашица получается густая, поэтому нужно залить туда немного воды. Я где-то грамм 50-70 грамм воды я туда залила в блендер. Вот, и получается, получилась, видите, густая кашица. Получается. Вот, при этой процедуре нужно, так как хрен, он выделяет какие-то вещества, что режет глаза, такой он бронебойный запах, получается, у него дает он. Поэтому нужно одеть маску. Я одела маску, я одела защитные очки. Как вариант, можно одеть солнечные очки. И блендер я закрыла крышкой своей, еще сверху закрыла салфеткой, чтобы в процессе перемалывания, чтобы воздух из блендера не выходил. То есть как можно меньше у вас должно быть, вы должны как можно меньше вдыхать этот запах. Вот. Потом, когда это все я перемолола, быстренько приготовила тару, быстренько выложила эту кашицу в контейнер, закрыла. Блендер с остатками смеси тоже очень быстро промыла холодной водой и все это слила в раковину. Благодаря этому запах был, но был ужасный запах, но благодаря этим быстрым и подготовленным действиям это время было минимальное. Вот. После этого я добавила сюда мед, размешала, плотно закрыла крышкой и положила в холодильник. Вот. Значит, принимаете по чайной ложке вместе с чаем. Но читала вчера историю, что женщина по 5, по 6, по 7 ложек принимала за раз. Вот. Наверное, нужно начать понемногу, да, с маленькой нормы, с маленькой дозы, а потом уже по личным ощущениям вы уже будете увеличивать норму приема. Вот. Что еще могу посоветовать? Когда приняла съела первую ложечку, я почувствовала какие-то боли, не боли в сердце. Немножко. Я не знаю, с чем это связано. Связано с этим, не связано. Не знаю, может быть, это совпадение. Сегодня, когда я приняла уже побольше, большую, такую чайную ложку, такую хорошую, немножко у меня такой дискомфорт был в желудке. Вот. Но я запила побольше, еще выпила чаю побольше. Вот, ощущения быстро прошли. И что хочу отметить, мягкое действие этого средства. То есть пошла мокрота, но очень мягко и как-то незаметно мягко. И кашля нет. У меня был сухой кашель. Кашель был небольшой,
да, небольшой, сухой кашель был. Ну, любой как бы кашель это неприятно, поэтому вот я по совету сестры, она мне скинула рецепт, по совету сестры сделала вот это чудо-средство. Мне нравится, будем принимать. Буду еще записывать свои отзывы и будем лечиться. Будьте здоровы, будем выздоравливать.